Это учитель информатики. Я... Так, да, кстати, вы похожи на учителя информатики. У меня была такая информатичка очень злая, знаете, она не любила детей. И вот был мальчик, он приехал с ивано Франковской когда-то области к нам в школу учиться. И у него были, видимо, проблемы с психикой. И она ему сделала замечание, а он кинул в нее железным стулом и запорол ее ножницами. И это я не шучу сейчас, я вам серьезно говорю. Она с такими ранениями лежала в больнице, и потом, слава богу, она очистилась, ушла со школы. И все были этому безумному щастю ради. Тобто, це я схожий на бабу, яка у вас викладала інформатику, ось настільки довикабилювалася до якогось да. хлопчика, що, що він її змушений був порізати. Да. Я правильно розумію? Да. Ну, хороші аналогії. Так, добре. Ну, ходіте я вам розкажу історію, як мені е, е, такого інтимного, скажімо, характера. Так тип, тип, тип полчаса не мог найти деклітер і драчив мені лобок. Це ж треба розповідай, дуже цікаво. Так я же уже рассказала. А вот это такая... Слушай, а где ты вот этих лизуней уберешь? Этих куколдов и так далее? А вы знаете, я вам расскажу больше. Это мне было тогда лет 16. Я а. тогда влюбилась в этого мальчика и думала, что он меня типа лишит как бы девственности, да, но он не лишил меня девственности. Вот такая вот хуйня. Так, добре. в 16 ему это не удалось. А да, кто... только они... Стоп, подождите, а стоп, стоп а кто стоп, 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 аншлаг, Только не говорите, что вы стример, блядь. Я, я не хочу свое ебало увидеть где-то <laughs> в ближайшем тиктоке. Так, ты мне скажешь, я, я тебе ничего не скажу, кто я, чтобы знать. Значит...